Приветствую тебя, уважаемый зритель! В этом видео я расскажу и покажу, как сделать самую популярную кормушку Flat. Я заслуживаю твоей подписки. Да и вовсе ознакомься на моем канале просто огромное количество полезной информации. Всем спасибо за внимание, а мы начинаем. И как обычно, нам для этого потребуется бутылка, исключительно с широким горлышком. Убирая лишнее, мы просверливаем сквозные отверстия в ней. Если вдруг у вас не оказалось нужных инструментов, то вполне можно обойтись обычными ножницами. Точности, как я показал в предыдущем видео. Затем, где заканчивается резьба, мы буквально распиливаем горлышко. И вот что у нас должно получиться. Вот такая вот вещица. Затем бы стоило бы огрузить. Как я и обещал, ничего плавить вам не придется, а лишь подобрать нужный грузик. Например, такой. Почему нет? Сквозное отверстие вполне широкое, но он маловат, мне кажется. Нужно подобрать что-нибудь покрупнее. Например, такой грузило. Здесь 30 грамм. Я бы советовал вам использовать от 20 до 40 грамм. Затем его нужно приделать. Как это сделать, я вам покажу. Буквально в этом месте, как можно ниже, мы стараемся сделать отверстие. Получилось такое отверстие. И буквально напротив мы делаем еще одно отверстие. Затем мы берем наш грузило и палочку от чупа-чупса. И буквально вдеваем в те отверстия, которые мы делали. Палочка проходит через грузило и буквально выходит в сквозное отверстие напротив. Вот. И вот таким образом мы оснастили наш будущий флэт. Но есть одно но. Пластик все-таки пластичный и будет продавливаться внутрь. То есть, когда мы будем забивать наш флэт, со временем наш пластик будет продавливаться, да, и это будет деформировать нашу снасть. Значит, что нам придется сделать по этому поводу? Да все очень просто. Нам потребуется несколько таких вот небольших хомутов. Они будут играть сразу три роли. Первая роль — это, конечно, удерживание грузила. Вторая — это удерживание прикормки, да, то есть прикормка будет лучше держаться. А третье — это просто наш пластик немножко подогнет вот в такой позиции. Ну, все вы это увидите наглядно. Значит, чтобы хомут хорошо ложился, да, о пластик, я вот здесь буквально вот немножко пропилил вот эти части. Вот бы стоило бы и здесь сделать. Вот таким образом. Раз. Тихонечко вот так. Мы пропиливаем те места, где будет ложиться наш хомут. Итак, друзья, мы закончили. Давайте скорее вам покажу, как использовать эти хомуты по назначению. Значит, вот таким вот образом мы продеваем наше отверстие. Вот, пожалуйста. Раз. Вот здесь сейчас мы ее вот так вот. Оп, зажали. Вот. И вторую продеваем. Аналогичным способом все это дело мы затягиваем. И затем мы просто продавливаем вот таким образом и делаем форму нашему флету. Вот буквально раз, с этой стороны подтянули. Два.
И мы видим, как наш флэт деформируется. Вот мы отрезали лишнее, и в принципе все. Можно еще припаять палочку от чупа-чупса по сторонам. В принципе, она очень прочно сейчас сидит, но постраховаться бы не мешало. Буквально таким образом мы раз. Ну вот и все, как я обещал, все весьма очень просто, как можешь заметить. Очень прочная, ничего не болтается, все очень надежно держится и вполне так симпатично, мне очень нравится. И огромное тебе спасибо за то, что смотришь мои видео. Разумеется, я был бы очень счастлив, если бы ты делился этим видео с друзьями. Пиши комментарий, я с удовольствием тебе отвечу. На такой прекрасной ноте я с тобой прощаюсь. Встретимся ровно через неделю. Всем не хвостынчившие. До новых встреч. Всем пока.